Девушка-демон и охотница. Я не демон. А откуда знаки? Это тебя не касается. Знаешь, я понимаю твои чувства. Чувства? Ты демон. У демонов нет чувств. Ты так думаешь? Это все, что у нас есть. Чувства. Чувство стыда. Как ты мог? Это все было ложью. Это не так. То, что было между нами, было по-настоящему. Все, что я говорил, чтобы ты мне поверил. Вот и все. Нет, нет, я знаю твою историю. Ты все еще хороший человек. Ты просто совершил ошибку. Я их бросил! Слышишь, я тебе соврал. Я пошел на сделку с Гима только ради себя, чтобы разбогатеть. Я оставил свою сестру и мать от них, только чтобы самому спать на шелковых простынях и набивать себе живот. Я бросил их. Я бросил. Но в тебе еще живет человек. А это только голос твоего демона. Ты должен с ним бороться. Все, что мы можем, это жить со своей болью в страданиях.